Однажды в лагерь «Костер» приехали старые друзья – Ежик, Нюша и Пин, чтобы поучаствовать в смене СМС-дети. Все были рады встрече, кроме Кроша. Крош постоянно все портил. Смешарики решили отремонтировать окно все вместе. Крош, смотря на их совместную работу, осознал, что так поступать нехорошо. Крош извинился перед ребятами, и после этого случая они больше никогда не ссорились. И сегодня на поле встречаются команды из России, Японии, Германии, Украины, Франции, Египта и Италии. С равным счетом в нашем матче побеждает дружба! Однажды в ветреный день лепестки цветка дружбы разлетелись. Обитатели стран и континентов объединились, чтобы восстановить символ дружбы. Медведь из России, панда из Азии, жираф из Африки, индийский слон, пингвин из Антарктиды. Свершилось чудо, и цветок ожил, ведь чудеса там, где в них верят. Ой, помогите! Sorry, I don't understand you. Эй, Татарстанға кел, бүтін тілерді үйренерсің. Да, приезжайте в наш дружный Татарстан. Однажды ребята-активисты поехали на смену в Костер, но по дороге у них сломалось колесо. Хорошо, что среди нас есть лидеры, которые помогут в любой ситуации, и ребята успешно соберутся на СМС-смене.